Поручаю правительству направить на реализацию АУЛ Ел-Бесігі 90 миллиардов тенге в следующие 3 года. Дополнительно к 30 миллиардам тенге, выделенным в этом году. Эти средства пойдут как на решение инфраструктурных вопросов, транспорт, водоснабжение, газификация, так и на ремонт, строительство школ, больниц, спортивных площадок. Бала кезінде тас жол болатын, жүру қиын болатын. Міне қазір 12 шақырым асфальт төсеп, халық өте риза болып жатыр. Біздің бай қасиеттерге көп кісіге қонақта көп келеді, шет елден келеді. Соның көркі ғой, соны бір ұялмай, баянын туристский не ғой енді айтқанда. Жылдан жылға қалып көбейіп жатыр, демалға. Жасы бай міне, соны алды көбді көшеміз әдем болып, қандай жақсы, көркі бәрі. Соған біз ризамыз. Балаларым осы мектептің үлкен қызым Түлегі, қаз студент. 2 балам оқушы, Аружаным 6 сыныпта оқиды, Дамир 2 сыныпта. Осы мектептің барлық шарасына ата-ана ретінде отбасылық шараларға қатысып атсалысам, балалардың шарасына араласып жүргендіктен осы мектепке қамқоршылық кеңесіне мүшелігіне алды. Содан бастап жұмыс жасап жатырмын осы мектеппен. Қосымша биыл міне 27 миллион бөлініп, үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Әйнек есіктері жаңартылып, сыртқы келбеті қалпына келтірілді. Осындай керемет мектепте балаларымыз білім алып, өсіп өркендеп жатыр. Өте қуаныштымын. Жылы келгенде бұл аурухана өзге басқаша болған. Бұл кезде үлгілер краские болды, пол краскеленген болды, есіктер ағаш болды. Бұрын операцияға кіргенде бәрі әйнектер ашық тесік болатын. Даже шаң, тозаң бәрі кіріп тұратын әйнектердің бәрі. Төбеден су ағып тұратын. Қазір енді бәрі жөнделіп жақсы болды. Төбеден бұл су ағып жататын. Сол енді өзгерістер, сол бәрі қазір енді өте жеңіл, жақсы өзіміздің істеген жұмысымызға ыңғайлы. Қазір тура жарқырап тұр. В больнице, конечно, в течение многих лет больница преображается. Это сказать, конечно, по сравнению, что было раньше и что сейчас, и особенности вот этот последний ремонт, который, конечно, вообще преобразил больницу в нужное состояние ее, учитывая санитарные все нормы. Но очень красиво сделали ремонт. По программе АУЛ Ел-Бесігі нам выделено 235 миллионов 870 тысяч тенге. Из них 127 миллионов 870 тысяч это на ремонт внутрипосылковых дорог и 108 миллионов на ремонт уличного освещения. Все работы были начаты в июне месяце, закончены в августе срок. По уличному освещению 12 улиц отремонтировали, а по внутрипоселковым 6 улиц. Все работы завершены, сейчас все довольны, все нормально. В этой школе я работаю с 97 года, это 22 года уже работал. Раньше у нас здесь было старое футбольное поле. 20 лет я проработал тренером, и вот второй год как работаю директором. В этом году сделали реконструкцию футбольного поля, нового, с искусственным покрытием.
освещением, трибуны новые. Я сам вижу, постоянно сюда дети приходят, еще больше детей приходит, чем раньше. На протяжении многих лет это здание было заброшено. Благодаря реконструкции, проведенной в летний период, здесь появилось новое современное место для обучения и воспитания учащихся. В данном здании будет располагаться пришкольный интернат, который рассчитан на 20 мест. Для этого созданы все условия: комнаты на 4 человека, обеденный зал, кухня, оснащенная современным оборудованием. Не всегда в отдаленных селах есть достаточное количество специалистов, например, учителей английского языка, математики. Поэтому дети испытывают затруднения при подготовке к итоговой аттестации, к единому национальному тестированию. И было принято решение открыть в райцентре такой пришкольный интернат, где детей будут готовить. По программе реализации программы «Ауыл ел бесігі» в селе Железинки средний ремонт 15 улиц. Протяженность 11 километров 353 метра. Были выполнены следующие виды работы. Это укладка асфальтобетонной смеси толщиной 5 сантиметров, укрепление обочины фракции с щебнем 10-20 миллиметров. Были установлены 56 дорожных знаков. Также были установлены 21 дренажных труб. Все работы были закончены 11 ноября в срок. В данном здании планируется открытие Центра творчества и молодежи «Шабот». Здесь мы планируем разместить на втором этаже детскую школу искусства. На первом этаже будут размещены у нас кабинеты для совета старейших, совет ветеранов. Также мы предоставили кабинет для Центра развития молодежных инициатив «Айбат», то есть где будут собираться наши не только дети, но и молодежь района. До сегодняшнего дня детская школа искусства, она находилась у нас на базе Железинской первой школы. И, естественно, размещение детей было очень маленькое, то есть охват был всего 300 детей. А сейчас, вот действительно, в канун наших праздников мы открываем такой большой центр, где располагается вот именно детская школа с охватом 700 детей. Здесь будут приезжать дети с дальних сел во время каникул. Детский сад «Балапан» начал осуществлять свою деятельность с 2011 года. Проектная мощность 100 мест, возраст детей от 1,5 до 5 лет. В 2019 году был произведен ремонт фасада, а также заменены старые окна на новые. И была произведена замена дверных блоков. Благодаря тому, что старые окна заменили на новые, а стены утеплили, средняя температура в группах заметно повысилась. Если раньше была средняя температура зимой 20-21 градус тепла, то на данный момент температура повысилась, стало тепло, средняя температура 24-25 градусов тепла. Благодаря тому, что был произведен ремонт, увеличилась посещаемость детей, понизилась заболеваемость. Также неоднократно к нам приходят родители, которые выражают благодарность за то, что мы создаем комфортные условия для воспитанников. Мы разыграли конкурс, ремонт производила фирма «Турбосервис». Выделено было денег 90 миллионов. Работу они начали в июле текущего года, и, значит, срок сдачи вот этого объекта был 17 ноября. В указанные сроки вышеназванная фирма уложилась. Он рассчитан на 450 мест. Что мы в этом зале сделали? В этом зале мы поменяли полностью акустику. Сцену сделали, поменяли стены.